Дальнейшее развитие возобновляемой энергетики, в частности ветроэнергетики, очень зависит от амбиций и от желания нашего правительства развивать это направление. На сегодняшний день ветроэнергетика показывает самые лучшие результаты во всех странах и бывшего Советского Союза. И она сегодня попала в рейтинг одних из лучших стран, где наиболее быстро развивается этот сектор. Создано э, производство на базе лицензионных машин, for есть самый крупный э, в Европе парк. Э, компания Wind Power Detect построила, Ботиевская ветростанция. То есть сегодня есть в Украине что показать. Другой вопрос, что сегодня есть огромное количество барьеров, которые ставит Министерство топлива и угольной промышленности, энергетики и угольной промышленности для развития возобновляемой энергетики. И сегодня наша главная задача переступить барьер и начать интенсивно развивать возобновляемую энергетику в первую очередь как замена э, импортного э, топлива. Mm -hmm. э, в первую очередь э, за местные энергоресурсы не надо воевать. И чем будет больше у нас использоваться местных энергоресурсов, тем mm -hmm. меньше у нас будет рисков к войны за газовую трубу, за поставки газа, за поставки нефти, за поставки ядерного топлива. Возобновляемая энергетика всегда ставится знак равенства с миром. А для Украины сегодня это очень важно. И очень важно, что именно в тот период, когда сегодня идут э, достаточно сложные события на востоке Украины, проходит форум по возобновляемой энергетике. Э, чем больше сегодня будет таких мероприятий, чем больше мы будем привлекать внимание и политиков, и общественности к вопросам возобновляемой энергетики, тем быстрее общественность... Э, окажет огромную поддержку и откажется, и будет всячески давить на то, чтобы все-таки правительство принимало правильные решения, и мы создавали себе чистое, без, экологически чистое, без войны будущее.